Друзья, всем здорово! Сегодня мы говорим про мой состав 114 без донейта. С каким бюджетом мы заходим в новый ивент, какие у нас игроки, какая у нас замена. Все подробно расскажу, покажу все на примере на своей команде. Также мы зацепим такую тему, как Карнарок, новый ивент, который выходит у нас завтра. Суперские игроки. 111 у нас уже Чарльтон, Бест, Карлос Альберта, Пушкаш в обмене. Также мы поговорим про другой еще обмен, который тоже выходит завтра. Это у нас 111 Пирло, Рауль, Дель Пьера, Золо, Джокол, левый защитник. Это все в этом видео. Все как было, все как есть, без красок. Погнали. По бюджету мы имеем приблизительно полтора миллиарда в закупке в игроках, плюс 7 и 7 приблизительно у нас, если округлять, это баланс. То есть в общем у нас получится где-то приблизительно 9 миллиардов бюджета мы подготовили на новый ивент. Не забываем про то, что мы еще подготовили самоцветы. И завтра мы будем на стриме открывать паки. Не пропусти завтрашний стрим. Будет в ТикТоке и в Ютубе. В описании все есть реквизиты. Если брать по этим моментам, по деньгам, по кристаллам, понятно, теперь переходим именно к составу, посмотрим, какие у нас игроки есть в замене, кого мы забрали, кого мы еще 109 не поставили, сейчас быстренько проходим и ждем невероятного завтра, завтрашнего дня, завтрашнего ивента. Всех жду, залетайте на стрим, завтра будем вместе кайфовать. Плюс еще будут аккаунты, которые ребятишки, ребятули, братуленчики, брателлы предоставляют под открытие паков. Мы тоже на них будем открывать и, надеюсь, завтра 110-111 парочку да выловим. Давайте начнем с игроков, пройдемся по всем. Гули 30 тренировка, топ-1 цепешник в игре не оговаривается. Виктор, я его называю, Швед. Это первая карта. И вторая Ван Бастен. Виктор на 30-й, Ван Бастен на 25-й тренировке. После того, как пофиксили равную игру, уже эти карточки не такие имбовые, не так они хорошо убегают, отрываются. Для ВС атаки пойдут. Дальше. Рибери. Это лучший мой левый вингер. Я кайфую от него, балдею. Вообще всем рекомендую. Брюйне. Пойдет вторая карточка. Две рабочие ноги. Обратите внимание, у меня в нападении все э, с двумя рабочими ногами. И вам рекомендую под ВС атаку. Обязательно это делайте. Э, под равную игру рекомендуется также. Дальше. Фернандо Евро. Ри Евро курс по 50 гривен уже сегодня. Поэтому Фернандо Евро брал. Я его на рынке покупал. Он у нас продаваемый. Продаваемый Фернандо Евро. И у нас продаваемый Рибери. Но я их не продавал. Это карточки, которые стоят своих э, денег. Я не перепродавал их. Пускай они будут и останутся. Дальше. Левый защитник. Э, Эрнандес. Отличная карточка. Мне нравится его скорость, габариты. Все подходит. Марадона. Марадона, могу сказать, не хватает габаритов. Если сравнивать его с Алисой, с нашей шестой, то я скажу вам, что вот Алиса, она э, не имеет равных на сейчас. Я к нему уже так привык, что мне уже Салах не нужен. Это уже номер один, карточка, две рабочие ноги, все хорошо работает. Марадона это такой себе пиле, очень быстрый, юркий, крутится, но у него одна левая нога рабочая. Обратите внимание, я больше им играю именно в центре поля. Ван Бастен, я говорил, кровь. Кровь это сейчас незаменимая карточка как для меня, так и для многих людей, кто играет очень крепко в равной игре. До сих пор актуальна, до сих пор имбовая, максимально классная карта, всем рекомендую. Дона Рума, также в принципе, как и все голкиперы, которые плюс метр девяносто рост, нормально ловят, никаких проблем такого нету. Кюнде, долго думал, какого 107-го, прошлый раз по 113, по 114 брать, выбирал между Кимихом, Кюнде, еще там э, несколько вариантов. В общем, остановился на Кюнде, голосованием в Телеграме, не забывайте про Телеграм, подписывайтесь, ТикТок тоже, все есть в описании. В общем, остановился на Кюнде. Не жалею ни на секунду. Отличная карта, все устраивает, скорость, все классно. Стам. Яб Григорьевич Стам. Прекрасная карта, ЦЗшник. Буду менять его, скорее всего, на Видича, которого я сегодня забрал последний день, забрал, не брал за полторы тысячи жетонов, оставил бюджет на новый ивент, забрал видища, и он, возможно, заменит стама. Если нам никто не выпадет 110-111, либо мы не решим кого-то забирать, поэтому я пока не спешу ставить видища, так как 114 команда есть, а на 115-116 дальше уже будем смотреть. На сегодняшний день видищ это имбуля. Рис у меня еще остался после, перед тем, как был Ирнандыш, у нас был рис. Стама мы будем менять на видище, скорее всего. Алиса, вместо него может быть Марадона. Это карты, которые могут в равной игре выходить на замену, друг друга дополнять. Так же, как и у меня в основе выходит Кровь на замену э, кровь и Виктор, и на замену выходит Ван Бастон. Дальше, Рибери, предыдущая карточка, до сих пор актуальная, очень классная карта есть у меня. Исак, к сожалению, после того, как пофиксили Исак, Виктор и Ван Бастен, уже не такой имбовый. Далее карточки, это Донован, который мне выпал с пака, и остальные герои и так далее, закупки игроки. И это уже все бизнес и любит деньги. Так, игроки, смотрим, сколько у нас маскирана, проверяем, фиксируем, маск. Так, 92 маскирана мы имеем на сейчас. То есть в общей сложности 9 миллиардов. Где-то будет у нас около 25, я надеюсь, может быть и 30 тысяч кристаллов. У нас есть маскирана почти 100 штук, 14 состав. Все это без донейта. Вот такая замена, если выходим на равную игру. Могу на равную игру вот так вот заходить, вот в таком составе с Марадоной в нападении. Могу вот так вот выходить. Они друг друга меняют, дополняют на второй тайм. Кстати, это пофиксили и очень нужно делать замены. Если вы в равную игру играете, обязательно ставьте замены. Потому что очень сильно проседают э, нападающие, вингеры. ЦПшники, которые крепко устают. Если вы всеми игроками бегаете, а еще начинаете включать два защитника при обороне, у вас и защита будет уставать. Поэтому, конечно, если у вас есть какие-то карты, которые могут вам пригодиться, ставьте их сюда. Того же можно видича на ЦЗшника поставить под замену, или он в основе стам на замену и так далее. Также хочу добавить, что я играю в ВС атаку и равную игру на одной схеме 4-2-4. В равной игре приходится опускаться нападающими вингерами в оборону. ВС, атаки, в основном все э, идут моменты на рибери он на двух ногах. Поэтому рекомендую левый вингер всегда берите, чтобы был двуногий. Кроев в нападении, он все забивает. Виктор аккуратно, он бьет по перекладинам. Гули то же самое, до конца не надо тянуть силу удара, надо дотягивать где-то 70-80% силы удара. А вас попрошу, братуленчики, напишите в комментариях, какой ОВР команды имеете вы. С донейта, без донейта, на сегодняшний день. Пишите дата 09-7-25, ОВР команды такой-то. А я потом прочитаю и каждому из вас в комментарии отвечу. Всем большое спасибо, жду ваши комменты. По новым обменам, которые выйдут завтра, завтра мы не знаем, пока какие там нужны будут игроки на стриме их не показали стрим в записи напоминаю есть у меня э, на канале заходите прямые трансляции обратите внимание на вчерашний стрим э, у нас будет Пиро, пирло, рауль дель пьера золо кол что для них нужно будет мы завтра узнаем в 4 утра будет обновление Дальше, кроме этих игроков, будет еще у нас стойчка в обмене. Это уже как бы из, из, одного ивента, эти будут из другого ивента. Э, вы на экране видите, это все, все игроки, которые тут будут. Это Чальтон, две ноги рабочие. Левый вингер Бест, обратите внимание, 4-5. У него правая рабочая нога, и он будет слева. Очень круто сделали. Карлос Альберто, у меня он когда-то был один из имбовых э, правых защитников. Пушкаш, у него прошлого был офигенный финт с разворотом. Не знаю, тут надо будет под тестировать его драгба 111 тяжелый нападающий но кто умеет им играть э, в путь дорога лемпорт кин хаджи кинг Гути и Макелоле. Все эти игроки и многие другие, они на стриме в записи есть, можете зайти посмотреть. Кроме этих игроков, э, хочу обратить внимание, что будут еще там три недели, то есть это первая неделя, и будет потом вторая и третья неделя, то есть это не все. Мы ждем обязательно французскую звезду Женала, который имбово зашел в эту игру, так же как и Рибери. Не знаю, на какой позиции он будет, но я жду, что он будет левый вингер, а еще лучше для меня это в нападении. Я бы его и 2000 фрагментов бы не пожалел бы на него. Мы завтра залетаем в новый ивент с нашей старой командой 114 и будем лупашить и делать 115, 116. Я вас обожаю. Оставляйте комментарии, лайк, подписочку. Встречаемся завтра на стриме. Напоминаю, он будет в ТикТоке и Ютубе. В описании здесь в Ютубе вы обязательно найдете ссылочку на все наши соцсети. Всем спасибо. Аля улю.